Член царской семьи не морщась выносил утки и подмывал лежачих. Часто госпиталь оказывался под обстрелами. Ольга была награждена орденом Святого Георгия генералом Маннергеймом, который впоследствии стал президентом Финляндии. Самоотверженность и преданность Ольги не остались незамеченными и ее братом. Николай II посетил госпиталь, где она трудилась. Он был поражен стойкостью сестры, и его сердце смягчилось. Император подарил ей шанс на счастье, оформив развод. Это было одним из последних решений Николая, как русского царя. Ольга Александровна и Николай Александрович поженились сразу же. Великая Октябрьская революция, когда брат отрекся от престола в 1917 году, Ольга все еще работала медсестрой. Узнав об этом, она и ее супруг решили бежать, но их перехватили между Ялтой и Севастополем в Крыму. Вместе с матерью Ольги, вдовствующей императрицей Марией Федоровной, пара была помещена под домашний арест. 17 июля 1918 года брат Ольги Николай II и его жена Александра вместе с 5 детьми были казнены большевиками в подвале в Екатеринбурге. Эта казнь положила конец династии Романовых, правившей Россией на протяжении 300 лет. Ольга избежала казни, потому что штаб коммунистов в Ялте и штаб коммунистов в Севастополе никак не могли решить, кто должен принять на себя ответственность. Прежде чем это произошло, в Крым вторглась немецкая армия, которая в свою очередь стала сторонником белых. Ольга и Николай наотрез отказались покидать родину. Чтобы пережить смутное время, они перебрались на Кавказ. Когда стало ясно, что победа будет за большевиками, пара и двое их сыновей бежали в Данию. Там они воссоединились с Марией Федоровной. Семья Куликовских-Романовых жила с вдовствующей императрицей в Копенгагене вплоть до ее смерти в 1928 году. После они переехали на ферму в Балерупе. Там они проживали до конца Второй мировой войны, когда советские войска заняли датский остров Борнхольм. Бегство в Канаду власти Дании помогли семье переехать в Канаду. Сначала супруги добрались до Лондона, а оттуда 2 июня 1948 года на борту императрицы Канады они отплыли навстречу своей новой жизни. Семья приобрела ферму недалеко от Камбелли, Онтарио, примерно в 70 километрах к западу от Торонто. Канада – страна с суровым климатом, не для всех, что называется. Ольга же и Николай почувствовали там себя как дома. Они говорили, что бескрайние канадские просторы напоминают им Россию и дают ни с чем не сравнимое чувство комфорта. Жизнь на ферме проходила тихо и размеренно. Ольга ухаживала за домашними животными, а все свободное от работы время посвящала любимому делу – живописи. В 1951 году ее акварели были выставлены в галерее Итан С. Гэллоуэй в Торонто. Несмотря на то, что Ольга родилась в одной из самых богатых семей в мире, она вела весьма скромную жизнь и не питала никаких амбициозных иллюзий. Ей в голову не приходило стремиться вернуться к старому царскому образу жизни. Ольга часто позволяла детям своих соседей играть со своими статуэтками Фаберже стоимостью в $1000 каждая. В 1952 году Ольга и Николай переехали в меньший дом с 5 спальнями в Куксвилле, ныне Миссиссога, Онтарио. К этому времени оба сына Ольги переехали в Торонто по работе, и паре становилось все труднее и труднее справляться с большим хозяйством. Ольгу иногда посещали с неофициальными визитами высокопоставленные лица. В 1959 году на короткий срок Ольге удалось заново вкусить королевской роскоши, когда она была приглашена королевой Елизаветой и принцем Филиппом. Британские монархи были в турне по Канаде и останавливались в Торонто, недалеко от дома Ольги. Друзья и семья уговорили ее даже купить новую одежду по этому случаю. Когда перед этим мероприятием собралась половина города, великая княгиня заявила: «Вся эта возня просто чтобы навестить Лиззи и Филиппа». Любимый муж Ольги скончался в 1958 году. После этого она стала вести затворнический образ жизни. Через 2 года у женщины диагностировали рак. Она пережила своего возлюбленного супруга всего на 2 года. Последние месяцы великая княгиня провела в Торонто, в компании семьи русских иммигрантов, с которыми она подружилась. Они жили в квартире, расположенной над салоном красоты. Последняя великая княгиня скончалась 25 ноября 1960 года. Потомки до сих пор живут в Канаде.